Великою долиною кохання багато років тому німецькі переселенці назвали одне з поселень нашого краю, яке сьогодні відомо нам як грос Лібенталь. Під такою ж одноіменною торговою маркою тут, у Великодалинському, налагоджено виробництво натуральних вин акціонерним підприємством Вікторія. На сьогоднішній день тут працюють чотири лінії переробки винограду та стільки ж ліній розливу. Виробляють газовані та негазовані вина, слабоалкогольні напої і обслуговують даний завод близько. 40 специалистов. В этом году грубо около, наверное, будет 4000 тонн винограда. В этом году мы переработали. 4000 тонн винограда – это сколько вина вы получите? Ну, около 3000 тонн если в тоннах считать вина. А если сравнить, взять, как вы говорите, 20 лет вы работаете, хотя бы десятилетней давности, статистические какие-то данные, это больше, это меньше? Какой был ранний объем? Ну, у нас были, конечно, объемы под 10 тысяч тонн винограда, потому что мы лили по миллиону бутылок э, в месяц. Сегодня мы льем, можно говорить, 50 тысяч, вот это до 100 тысяч бутылок в месяц. Упал объем производства. С чем связано? Упала покупательская способность людей. Предложений больше, раньше было меньше. Сегодня очень много заводов, вообще я их первый раз вижу, но они производят продукцию, полки в магазинах забитый. Вы пробовали, например, продукцию конкурентов? Мы не будем называть их торговые марки. Но держи как вы можете оценить их держи. продукцию? Мы, мы стараемся быть на уровне Шаба, Коблева, Вот мы вот с ними мы в одном ряду, я считаю. Розпочавши розмову на внутрішньому дворі заводу, завідуючи виробництвом, звичайно ж, запропонував нам, як то говориться, побачити на власні очі безпосередньо сам процес виробництва вина. А на запитання, звідки ля виноград додав, що на договірній основі його заводу здаються льгоспідприємства. Від населення сировина не приймається, так як вона повинна бути обов'язково сортовою і необхідної кількості. А приймають тут до 10 різних сортів винограду. Алиготе, Каберне, Мерло, Шардоне, Аркацетели, Рислинг, Одесский, черный. Вот это есть цех переработки винограда, который состоит из четырех линий переработки, э, дробилки, э, гребни отделения, потом э, сусло, либо мизга, мизга это э, раздробленный виноград, поступают на дальнейшую переработку такое мнение, что на заводе вместо винограда используют какую-то сумеш, порошки, вот из которого делают вино. Насколько это верно, насколько это неправда? Мне бы хотелось посмотреть на эти порошки, потому что за свою 25-летнюю виноделие работу я еще этого никогда не видел, клянусь вам, никогда. Я не знаю, что это такое порошки. Вот давайте мы с вами посмотрим и опровергнем все-таки такое ну вот мнение, которое, ну, есть, что там греха таить, есть оно у давайте. людей. Давайте, показывайте. Ну, вот, вот во что превращается вино. Вот выжимка и косточки, которые мы выбрасываем, вывозим на дальнейшую сельскохозяйственную переработку. А где сок? Сок под нами. Под нами. Под нами сок стекает вниз, и потом его откачивают уже на отдых, на дображивание. Там еще длительный процесс, потому что с вином нужно работать. Скажите, когда Заканчивается виноград. В какой период времени вы уже не принимаете? Ну, мы уже выполнили планы заготовок по винограду. Сейчас одно из хозяйств довозит последний виноград. И в этом году сезон получился очень ранним. Обычно мы возим до ноября месяца. В этом году, я думаю, через неделю мы уже заканчиваем переработку. Да. А что потом, что в зимний период? В зимний период мы делаем вино, потому что то, что сейчас и сок сброшенный это еще не вино, с ним нужно еще заниматься. Там очень длительный процесс перекачки, проветривания, обработки. Это очень сложный процесс. И вино делается не сейчас, а именно зимой, когда винодел занимается виноматериалами. У нас находятся здесь четыре линии производства. Две валковые дробилки гребнеоделителя итальянского производства, они служат у нас для производства белого вина. То есть на них перерабатывается белый виноград, в можно готовить шампанские сорта, вин и сортовые и столовые вина. И здесь расположены, это более уже советского образца, центробежные дробилки, делители. Здесь производятся красные сорта винограда, перерабатываются для производства красных вин. Тоже столовых и сортовых. Юрий Викторович, вообще говорят, что шампанскими, наверное, вина у нас в Украине нельзя называть шампанское, потому что вроде бы как историческая родина этого алкогольного напитка совершенно другая. А при этом вы говорите, что шампанские вина. Ну, вы знаете, это так сложилось, что мы все знаем, что это шампанское. На самом деле законодательно у нас закреплено шампанские Украины. Возможно, с вступлением в Евросоюз мы действительно не сможем использовать это наименование, но на сегодняшний день шампанские Украины мы можем использовать и производим для этого соответствующие вина, виноматериалы. Мы сами не изготавливаем шампанское, потому что это сложная технология, даже для нее специальные заводы существуют, которые изготавливают исключительно шампанское, ну вы знаете эти заводы. Вот, но мы можем готовить для них сырье, это виноматериал, шампанские, шампанские виноматериалы. Многие заводы его изготавливают из определенных сортов винограда, которые поставляют дальше на шампанские заводы. Они его еще раз там бродят, но ну, проводят технологию производства шампанских вин. Выходит ли ваше сырье за пределы Украины? Мы на сегодняшний день пока нет, но работали и с, за границей, поставляли виноматериалы, в том числе в Российскую Федерацию. На сегодняшний день пока мы это не работаем, мы используем это вино для производства своей продукции. Но все может быть, даст Бог, будем работать и с другими странами. Слід додати, що на протязі всього складного процесу виноробства, починаючи від прийомки сировини, і закінчуючи вже упакуванням готової продукції в спеціальну тару, тут на підприємстві абсолютно кожен працівник працює на майбутній фінансовий інтерес компанії в цілому, чи то розробляючи якісь сучасні етикетки з логотипами, або шукаючи нових бізнес партнерів, чи контролюючи сам процес переробки сировини, або проводячи безпосередньо лабораторні дослідження. Бутылках этой ярлычки с номерами емкостей. Оно не совсем такое приглядно. Это свежее, свежее молодое вино, которое проходит стадию брожения, которое каждый день находится под особым контролем, регулирует температура брожения, остаточные сахара, все кондиции а вообще лаборатория ТХМК технохимического микробиологического контроля все процессы созревания вина, создания вина, созревания вина а, проходят здесь. Мы контролируем буквально каждый параметр. Это спиртоводность, это сахара, титруемая кислотность, титруемая кислотность, ну и органолептика самое важное. Это органолептика, нравится покупателю. А с качеством вина, то есть Химическими цветами вина у нас все всегда в порядке. Мы создаем натуральные вино и советуем. Лариса Александровна, если вы видите, что какой-то из показателей не отвечает тем нормам, которые должны быть, вот что вы делаете, что делается на заводе в таком случае? Если у нас, как вы говорите, какой-то показатель не соответствует, есть такое, выпало при сильных морозах, выпадает тетруемая кислотность, становится меньше тройная кислотность. Для этого есть еще купажирование. То есть более с высококислотным материалом мы объединяем, мы подбираем так, чтобы... Оно нравилось покупателю, то есть по свойствам всем органолептическим баланс мы подбираем методом купажей. У вас опасная работа, Лариса Александровна. Каждый день иметь доступ? прямое отношение и доступ да, к такому напитку. Наверное, многие из наших телезрителей, вы знаете, вам от чистого сердца позавидуют. Нет, это действительно очень интересно создать вино. И очень даже приятно, когда оно нравится покупателям. Вы сами, члены вашей семьи, ваши друзья, вы пьете свою вину? Да. Я пью только свою вину. Своєрідною гордістю даного підприємства є цей невеличкий підвал, так званий дегустаційний зал, який був побудований ще у 1939 році. Справа в тому, що в програмі всіх екскурсій, котрі проводяться на заводі для бажаючих, обов'язковим є відвідини винного погребу. Спускаючи сходинками під землю метрів на сім, відчуваєш особливий колори та занурюєшся в якусь невідому історію з минулого. А вже ж, як додав нам, керівник Вікторії, вони мають право і необхідні документи на проведення подібних заходів, а також продаж безпосередньо власної алкогольної продукції, як то кажуть, прямо з заводу. Продукція наша пользується спросом. Крім того, на міжнародних конкурсах і українських конкурсах ми неоднократно становились лауреатами конкурсів. Ми отримали 10 золотих медалей, 20 серебряних, 16 бронзових медалей. В 2013 тисячі тринадцятому році проводився міжнародний конкурс в Китаї в Гонконгі. где наши вина серии JL были награждены серебряными медалями, четырьмя серебряными медалями за соотношение качества и цены. Вина наши производятся, как вы уже посмотрели, из винограда. Поэтому люди, которые покупают наши вина, пробуют их с удовольствием и покупают еще. Грослібенталь – Бенталь, велика долина кохання. Сьогодні дана назва досить активно експлуатується в якості візитної картки Відьопольського району по всій нашій країні на рівні з такими торгівельними марками, як Петродолинське, з Бабушкиної грядки, Таїрівські вина та пан Білан. Єдине, чого не вистачає у цьому поважному списку сільськогосподарських та виноробних підприємств Відьопольщини, які забезпечують якісну продукцію наших громадян, так це переліку м'яса молочних. Підприємств сподіваємось на те, що все ж таки наша земля, така благодатна і природою одарена, стане в нагоді справжнім господарям. А державні мужі нарешті схаменуться зрозуміє, що країну, котра повинна ставати на ноги і йти вперед, годує село.